Бонжорно! Сегодня Сохо представляет итальянские рулонные москитные сетки. Состоят они из направляющих, кассеты, это все алюминий, не пластик. Легко тянем вниз до щелчка. Сама сетка мелкая, прочная. Насекомые не пролезут и не покусают вас. Вот какая. Гарантия 3 года на такую сетку. Чтобы открыть, нажимаем. И она сама едет вверх, полуавтоматическая. Посмотрим на нее снаружи. По требованиям кожухи кондиционеров красятся в цвет фасада, а москитные сетки в цвет окон. Вот как у нас. Смотрится красиво, серое окно и серая сетка. Для заказа такой сетки пишите в директ. Чао.